На самом деле воюют за клочок земли, на котором ты живешь. Больше ни за что. Если не будет этого клочка земли, ничего не будет. Мы тоже живые люди, мы все жить хотим. Мы готовы были умирать и погибать, но воевать еще не умели. Какая сила остановит, когда ты идешь освобождать свой дом? Никакой силы такой нет. Там, где мы сталкивались с противником, естественно, мы побеждали. Все делали то, что положено делать, защищать свою родину. Боеприпасы были ограничены. Мы даже в ответ не могли стрелять. Мы не имели возможности стрелять, мы не могли им отвечать. А они обстреливали наши позиции круглосуточно. Все, они бежали, в основном они бежали. Контактный бой не выдерживали. Мы радуемся тому, что мы победили. 25 лет прошло. Мужики с большой буквы знали, что делать, как делать. Нигде задний ход не давали. Вот так мы взяли Гагру. Хартыла хенткара тара Аԥсны ианақәла, адырҩаҽныҵәҟьа август жәохәырзы, ԥуҭтәи амшын баӷәаз аҟнытәи Аԥсныҟа рхы дырхеит ақырҭуа ӷбақәа. Урҭ арахь иааргон аруаа, абџьар, аџьаԥҳаны. Сааҭқәак рышьҭахь урҭ Сандрыԥшь иӡхыҵит, шәини-жәаҩык инареиҳаны ақырҭуа еибашьҩы зҭаз аӷеи десант. Уи аамҭаз амшын агаҿ апахәыӡ итәын аԥсшьацәа рыла. Убас ишыҟазгьы адесант аӡхыҵра раԥхьатәи аминуҭқәа индыркны, аӷа игәҭак алмыршыр рҽазыршәит аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Аха амчқәа иҟрамызт. Ақырҭуа гәылҵтәы техникалала акурорттә ақалақь Гагра, ахәылбыҽха Урыстәылеи Аԥсни рҳәааҿ икнарҳаит ақырҭуа ибираҟ. Ақалақь знапахьы иаазгаз ампыҵахалаҩцәа ақәыларақәеи рҳәрақәеи, ауаҩшьрақәеи ирылагеит. Гагра иаланхоз ауааԥсыра рҭагылазаашьа даара ихьанҭхеит, ишәарҭахеит, еиҳараӡак аԥсуаа рзы. Сентиабр хԥа рзы Москва, Аԥсни Урыстәылеи Қырҭтәылеи рыбжьара анапаҵаҩын аиҿахысра аанкыларыз хгантә аиқәшаҳаҭра. Убас шакәызгьы, ақырҭшәа Урыстәыла амчраҿ иҟаз политикцәақәак рыцхыраара рхы иархәаны аиқәшаҳаҭра еиларгон. Амраҭашәаратәи Аԥсны аблокада ишҭакыц иҭакын. Уи алҵыраз ԥсыхәас иамаз акызаҵәык акәын, ажәылара аиҿкаара. Иҟаз аҭагылазаашьа ҳасаба зуны Аԥсны абџьар мчқәа ркомандаҟаҵаҩ аполковник Владимир Аршба, аҳәынҭқарратә хыхьчара аштаб еиҳабы полковник Султан Сосналиев, Гагратәи афронт акомандаҟаҵаҩ инапанҵақәа назыгӡоз Сергеи Дбари аус адырулеит Гагра раион ахақәиҭразы ажәыларатәи аиҿкаара. Планируя, мы выстроили четкую оборону. Я подчеркну, как военная, она не просто. Мы оборонялись и отбивались от противника. Мы его сделали активной. Почему? Потому что еженочно маленькие группы проникали в тыл противника и проводили диверсионные мероприятия. Практически посчитали противника по головам и всю технику. Мы знали, на кого мы идем в наступление. В наступление оно пошло 396 человек. И плюс где-то около 100 человек группа была Северного Кавказа, и, то есть Шамиля группа, которая выполняла задачи по широкому охвату противника. В том числе приданные подразделения, как бронетанковая группа, там тоже, наверное, с десяток, где-то получается около 500 человек на группировку 3-3,5 тысячи в наступление противника. Гагратәи ахыхьчаратә шәаҳәа иаҵанакуан Алаҳаӡыхь ақыҭа амшын аҿықә. Гагратәи аԥсаатә ааӡартәатә фабрика, ақалақь газ, аевкалипт баҳча, аихамҩеи амшынымҩеи, аџьар ҟаԥшь ҳәа иахьашьҭоу аҭыԥ, ԥсахара, арасаӡыхь, мамзышьха. Аихамҩа ладахьы афронт ацәаҳәаҟны аӷа ирхәҭақәа ирҿагылан Автандил Гарцки анапхгаразы иҭоз агәыԥ евкалипт. Линия фронтаҳа ашьха инаркны амшынынӡа абас агәыԥқәа гылан. Абра ҳааины ҳгылт, абри ҳахьчон, абри ҳахгылоу аҭыԥ, нас абра аҽазыҟаҵарагьы ҳаҿын, авылазкақәа ҟаҳҵон ухәылны абри хыжәба аҭыԥ аҿы.
абар тачкон шубежвиш бу абра хаззиги хайзын хапан абра хаззиги бранд айбеше хахалагыз абранд пекун нас приказан харта бранд обхара гагра жиларашка ханца. К нам пришел Сосо Гумба, Царство Небесное, он умер после войны. Вот, пришел без оружия, вот, и да, пришел с охотничьим ружьем и говорит, я хочу сегодня же вот здесь вот, охранять вот этот мост. Вот, мы ему дали автомат, и в эту ночь ему повезло. Как раз в эту ночь по шпалам шел грузинский лазутчик, которого он перехватил. Вот. Ну, естественно, весь отряд встал на ноги, и потом мы этого разведчика грузинского передали в штаб, целого и невредимого. Оказалось, что он действительно делает записи, ведет какую-то такую подрывную работу. В общем, такие моменты. Пришел со своим отрядом Надар Шакрыл, вот я хочу, чтобы потом он тоже сказал об этом. С ним было человек 20, среди них в этом отряде были будущие командиры нашего отряда, потом батальона, командиры взводов, командиры рот. Это был Гумба Осман, Джон Гварацхели, Оскар Гвазава. Здесь вы видите, первый, кто гранатомет в руки взял, вот Чкотов Вадим, который вот перед вами. Когда собрались здесь, у нас у половины не было оружия. Даже автоматы были не у всех. Но потом, через некоторое время, через месяц, и гранатометы появились, и пулеметы. Вот, чему я говорю, вот известный, легендарный в нашем отряде человек, это вот его кличка Чак. Он здесь носился с этим гранатометом, никого к нам не подпускал. Нас в Гаграх потерь меньше всего из-за того, что линия не выравнивалась всегда, да? Вот там мы выровнялись вот ночь, а потом вот железная дорога, вот, она насыпом же, да? Мы дальше намного уходили, здесь грузины были. Мы друг друга не стреляли. Вот эта вот насыпь нас защищала, чтобы вот этих перекрестного не было. И мы до железной дороги, вот так, в принципе, до вокзала. На вокзале как будто договорено было, как будто связь была. С трех сторон мы ударили, выкурили вот там их вот движение, и дальше мы пошли. Я сухумчанин и в гудаутскую банду попал совершенно случайно, учитывая те обстоятельства, что мы и до войны очень сильно дружили все. И когда война застала нас, вот большинство моих друзей поехало в Эшеру, а у меня так получилось, вот из-за вот этих деятелей культуры и искусства я попал в гудаутскую группировку. Вот. И как раз после этого и получилось пополнение из сухумчан в Эвкалипте тоже. Вот. На самом деле мы, вот встречаясь вот в такой обстановке, мы очень рады, что вот те, которые здесь присутствуют, еще здоровы, счастливы. Вот. Многих из нас уже нету. Мы очень скорбим по этому поводу. Но вот такие встречи дают нам возможность вспомнить какие-то моменты. Память, вот это для нас очень важна, для всех. Еще хочу один эпизод подчеркнуть. Первую нашу потерю, когда мы сделали вылов, была встречная выловская. И грузины вышли вот на эту поляну, отсюда, к сожалению, не видно. И то же самое наши ребята в ту ночь, там стоял такой балаган, и Чахайту брали, был такой встречный бой. И там первую очередь получил, его кличка была разведчик. Это Роман Барциц. Он пришел к нам без оружия и несколько дней брал у ребят автомат и сам делал вылазки ночью. И вот в один из дней таких, в один из ночей, он пришел с автоматом и сказал, вот я свое дело сделал, достал автомат. И этот парень был для нас, это была первая большая потеря. Это была ночь
очень темное, когда вот ничего не видно, мы его несли, нам казалось, что мы его несли километров 5, он был еще живой. Все пули попали в область живота, и вот прямо вот здесь мы все вместе несли его. Вот, и он, а у него была мечта такая, взять Гагру, вот, освободить Гагру и выпить там ящик шампанского вместе с нами. Я помню переживания, которые были, это была первая смерть, которую мы видели. К сожалению, от войны остаются только потери. Михаил Капшина Пхгаразитоза Губ Град Гылан Акалак Газа район Апсаат фабрик Альбет Пехуша Яхрицеркоз. Вахен Пеопурт Ажиларах Гешцаз. На Украину, когда пришли, там была передышка несколько дней. После этого сформировали группы. Опять же, значит, я во главе батальона, и Басаев, Шамиль тоже тогда был вместе с нами. У меня было 110 человек в группе, батальон так называемый. И у Басаева 75 человек. И мы через Мансышку вышли на Гандиатский большой мост. Выходили по горам. Вот Седой, вот кличка Седой, о котором мы говорим, это, наверное, такие люди рождаются очень мало. Да, легенда. Почему? Потому что, представьте себе, перед наступлением выйти в Адлер с разведкой. Вы представляете, он вышел туда, в Адлер, оттуда вернулся обратно с ребятами. Да, с полным вооружением. Это его заслуга. У нас не было оружия тогда. Глубокая разведка называлась. Обезоруженной абхазской армии не существовало много техники. Техника та, которую мы приобрели прямо из-под носа у наших врагов, заключалась в том, что там стоит техника, надо было ее взять. Мы пошли с нашим другом, Аргун Зурик такой был, вечная ему память. Пришли прямо в упор к этой технике, помахали ручкой нашим оппонентам, зацепили его за КамАЗ и притащили в Новый Афон, отремонтировали и приехали сюда. Здесь, правда, нас подбили, но тем не менее эту технику попугали все же этой техникой. Мы прямо из-под носа у грузин забрали. Кагрет Вилара Аллага Разбатана Скифи Пщини Вивешукса сентябрь Вивиберзи. Аха Арвая техники Шахтоевш Разыхацареха Химза Захнут Яхургарабхи. А Вилара Ялагает Адрючна Октябрь Каза. Уи Аланзах по Асаат Шагез Бзыпта Кыталюн Курвакача Эйла Чажуричкан. Уи Мепигита полковник Сергей Дбар. А командир Чезагерчапхя Аррат Уснак Заткупаргалан. Ахсалач и Дейларкан Эйбешред Губко Жулари из Лацаша Хархартаба. Апшатлак Хахзис измаз Гагра Хакуит Переза Жулари Ялагайт Випш Сати и Веви бы минутирза Абзарбзан Квархысрала. А батальонкой, отрядкой, а губкой Загертыпкой Рхыцнапхя Айдуклей. Рабхет бейча хысра алейт акарту аруар чругони яхиказ калхидет би акытат библиотекача.
машинам йорыгрых пиаганала, ажвиларам япыргун, ногзар далбай, гярг блаббы напхагразартоз пицундат ягуб. Ара, хагуб, ажвилара ныҟалазы, ара взводк ҳакәын иҟаз. Аха уи шыҟалоз здыруаз егьырҭ пицунда аҳаҷкәынцәа зыԥсы шьоз, урҭ ҳахьӡеит, ашьыбжьышьҭахьы зегьы еиҿакны. Уи нас ҳҿаԥхьа ишықәгылаз еиԥш зегьы ҳзынамыгӡазар ауеит, избанзар ара афасара цәгьан, ара аандақәа ҟалеит, ара агәараҭақәа ҟалеит. Ҳазегьы азнык азыҳәан амҩахь ҳанылбаанагоз ыҟан, аха шамахамзар аҳаҷкәынцәа рҿаԥхьа иқәгылаз аус нагӡо, ахәылбыҽханӡа Гагра анкетәи комиссариат ахьынӡаҟаз убранӡа ҳнеит, убра иҳақәхәлеит. Ну, ночью остановились. Вахангут как раз на Колхиде, потому что не могли перейти эту площадь. Они начали со стороны кладбища. Пулеметчик сидел там всю ночь, у нас держал. Ночью танк даже подошел, его, видно, забрали этих людей своих. А под утро уже Жорик Блаб с нами тоже подошел. Тимур опять на Дарая подошел, казаки подошли. Это уже часиков 6, уже рассвело, вперед, дорогие. И вперед начали подниматься, и вот здесь на подъеме, где на автовокзал подъем наш, выбрал Жорик Ахьяхт, и он погиб на руках наших, можно сказать. Но мы когда подходили, он еще как бы без сознания был, как помню, в РАФ положили его и отправили назад. Мы дальше пошли уже. В автобус гылан, Икарус гылан, в милиция бартездание, куйбанера бжара гылан. Абри гвардия Роберт итахаза псна фархаца убри БМБ нен амни автобус дакутасер итахонера убри ацатван абри почти обраш ирлус ижот хададжан дакутасна и ицшти БМБ ицшт иныч якуршан обра бхус лухчидлмани татаза нерсурчу ходха наси цар тахаза на хсена сурчу забита абра хвиза хошба Варлам херби паихцоб. Обрея инаскейгейт врахнас ялейгейт ва ахср хазаги. Ахәылбыҽха раҷкәынцәа ишырҳәоз еиԥш Гагарин усҟан ихьӡ-ахын убри ашҭаҿынӡа ҳамнеи, абраҟаҵәҟьа рациала ақырҭшәа здыруада ҳәа ҷкәынак дааҳалахханы дҵааит. Арациа аарымиханы даназыӡырҩрым абра Кабаирцеиҿы ҳара уа ҳамнеиуа иашьҭахьгьы аиҿахысрақәа цон, гәыԥк иҩнатәаз ақырҭцәа руаӡәк рхада иакәхапы дҵаауеит ақырҭшәа здыруада ҳәа. Сара изымдыруа иуҭаху ҳәа диазҵаауеит ҳкомандир Нугзар Далбаиа. Иҟаҳҵои ҳара ара ҳауп шәара шабаҟоу ҳәа. Уара ҳара ақалақь ааныжьны ҳалҵны аҳәаа азааигәахара ҳаҿуп. Убра ашьаршьаф шкәакәақәа софа анышәнықәгылан идшәырба шәхы рышәҭа шәдәылҵ ҳәа. Абри ацәажәара ашьҭахьы аиҿахысрагьы жәаминуҭк рышьҭахь иаангылеит рҳәеит, уи нас ҳара ара ҳаҟамызт, аха даниацәажәа ашьҭахьы нас дара уа имаҷымкәа иаан уа ҩажәихәҩаак рҟынӡа сымҩашьозара рыҽрырҭеит, нас урҭ Гәдоуҭаҟа иргеит, уа иҭакын, нас аиҭаԥсахрақәа ҟалеит. Изхысҳәо абри аҩызагьы насы аҭыԥ аманы ҳара Гагра хақәиҭтәрааны. Оппозиция Рейногос, бзыпсиги саперный взвод Ичеркай. Абри территории, абра оппозиция хаза, ганазги. Убраги хминок раку канджер Рустам Иргисовги. Хасан хминок, это не гахсит для начала. Ой, гахсит, арах наступление зукос гахдерон. Нас ашкпан шахминок и хамад ирызги тконо. Аср ирызги рихицко сгалш, нас бармишки под Бабр хоть под колдохарат его сазды я сахав. В общем, ус наступление галак харзи харц нахсет хаминок и хамана. Урҭ рацәак ирцәыхарамызт лӡаақыҭ аибашьцәа ргәыԥ, уи напхагареиҭон Џьон Дбар. Была поставлена задача, это центральная трасса и правая сторона от трассы. И, в общем, только мы спустились, нам дали отбой. Дали отбой из-за того, что не было взаимодействия между подразделениями. Но, если честно говорить, мы еще в это время о взаимодействиях и так далее, а как передвигаться правильно, очень-то не очень были, как говорится, осведомлены в этом. И в ночь Сергей Платонович Дбар нас собрал,
и, в общем, отчехвостил, как положено, и говорит, я не знаю, как хотите, вы должны открыть мне проход к границе с Россией, потому что наверху уже снега выпадают. Считайте, что если вы не выполните эту задачу, Абхазии не будет. Потом увидели Валеру Бедного Шулумба в районе, где сейчас памятник Гагарский стоит. Он, оказывается, очень глубоко зашел. Я оказался один, его там убили. И он вот на тротуаре. Мы его видели, мы хорошо знали, но, знаете, не хотелось верить, что это он. И вдруг подбегает его сын. И он говорит, это отец. Но, вы знаете, я был удивлен. И этот мальчик еще тогда, он не стал отца увозить и так далее. Говорит, он взял автомат и побежал вперед. Я сейчас отомщу. И, пожалуйста, остановите этого парня, чтобы он не наделал беды. В общем, но машину остановили. Конечно, мы отправили Валеру Бедного. Ездеру мачу, жо и кварей хача, адзия сазай барихо зажрадох, акарт фиштарыжваз, нас евак иштар было зитахаз, рейбиш ферапсибик. Очень много костей, трупов. Видно было, что люди здесь массово были убиены. Вот. Стали выяснять ситуацию, кто это и что. Выяснили, что там рядом живет лесник. Подошли, опросили население, на что нам был такая история рассказана, что грузинские на тот момент ополченцы, они были не регулярная армия. Регулярная армия тоже высадилась тогда, вот вы знаете, первые бои в Цандрипше и так далее. Вот. И они обучали свое молодое пополнение, скажем так, или просто необученных бойцов ополчения стрельбе из автомата. Как это проходило? Вывозили наших мужчин, привозили туда, ставили как расстрельную команду и убивали этих людей. Откуда я это знаю? Со слов тех, кто там живет. То есть вот методом опроса мы это узнали. Вот. Со временем, значит, количество людей уже было не маленькое, и, естественно, трупы стали разлагаться, и запах нехороший, вот, и население стало просить как-то решить этот вопрос. Тогда они привезли туда покрышки и все остальное, и таким образом они сожгли тех людей, которые там были. Мы обнаружили на месте, как я уже сказал, фрагменты именно костей, тел, там были одежда, очки, зубы, ну, понятно, челюсть со всякими элементами, у кого там что было. Армрахпе фланга чарапхи глазирею, удота пиебиш фергуб. Уй амвей хосертача ахаргварта хацанирама. Вот ребят, которые рядом со мной стоят, прошли самые большие, самые кровопролитные бои, начиная вот с самого начала, потом Гумиста, Шрома и так далее, взятие столицы Абхазии. Вот линия, она была основная и единственная. Ну, тогда наши познания о войне были весьма поверхностными. Мы не знали, что нужно эшелонированную оборону иметь, что нужно иметь и вторую, и третью линию. То есть практически за нашей спиной дальше никто фронт не держал. И если бы ребята здесь дрогнули, то до самой Гудауты их остановить бы никто не смог. Мы учились воевать, учились взаимодействовать друг с другом, учились выполнять поставленные боевые задачи, учились ответственности, организованности. То есть здесь зарождалась наша армия, по большому счету. Ну, как и на Гумистинском фронте, на основном направлении. Я сейчас имею в виду именно Гагарский рубеж. Но это направление было очень важным и стратегическим, потому что мы понимали, что если мы до заморозков, до выпадения больших снегов на перевалах не сможем пробить эту брешь, связать Абхазию с внешней границей каким-то гуманитарным коридором, то нам будет очень сложно. Наше направление, вот те, кто здесь, была центральная трасса. Слева и справа от нее мы шли. Считаю, что это было одним из самых сложных направлений, потому что и противник тоже сосредоточил здесь основные свои силы, в том числе и артиллерию, и бронетехнику, и минометы, и все прочее. Поэтому вот этот промежуток территории отсюда до моста километра 2, наверное, да? Мы шли
2,5, да. И мы шли тут, наверное, до темна. Отсюда мы где-то до эстакады дошли. До часу ночи. До часу ночи мы пока дошли. Потом очень долго выравнивали линию, потому что кто-то ушел вперед. Взаимодействия не было, связи тоже особой не было. Рации там одна-две были. И то, значит, они то работали, то не работали. Вот. Какие-то ребята, группы какие-то ушли, дошли до вокзала, некоторые даже дальше прошли. Потом пришлось их оттягивать, чтобы мы друг друга не стреляли. В условиях города, я вам скажу, там не было романтики. Там просто могли убить тебя из-за угла. Приходилось идти, преодолевая вот такие заборы, сетки, и по кустам, под мандаринником. Практически, а в городе там, видимо, были, сталкивались, может быть, лоб в лоб. А вот здесь вот пули и снаряды летели со всех сторон. И перед нами там падали ребята, и ты не понимал, откуда эта пуля прилетает, потому что стреляли сквозь мандарины, кусты, деревья. Мы долго терпели, и потом мы собрали все свои маленькие скудные запасы боеприпасов. Пару выстрелов из гранатомета было, и даже мы применили мухи, и где-то стволов 10. Здесь? И мы вот там, здесь, на бетонке, да, на бетонке. И я им говорю, давайте вдарим по ним. И мы встали, ну, минуту. Хватит, да. Потом мы минуту, да, постреляли от всей души, оторвали души. И как, получили оборотку оттуда. А почему ты не говоришь, когда мы на автомат кастрюлю одевали, чтобы какой-то пулемет? Ну да. А вот когда в наступление пошли, попали мы в Кабарце под сильнейший обстрел. Ну, стреляли, были не с нашей группы, были погибшие, видел, лежали, ну, кто, что, не знали мы. Вот первый Амиран, с ним Мираб, очень хорошо. Ну, там, особенно там мы взяли трофейное оружие. У ребят появились автоматы. Уже так особо не менялись. И пошли вперед, дошли до объездной дороги, там поймал нас вертолет ихний. Попали под ихний обстрел. И хорошо били кто в кукурузу, кто в трубу водосточную смог залезть. Ну, так, жить хочешь, куда хочешь залезешь. Потом пошли дальше. Когда вот этот навесной этот под мост заезжаешь, вот там ЛТБшка грузинская была. Вот там тоже боестолкновение было, но мы что-то быстро прошли там, их уложили, ушли дальше. Шнака пересменка Качаханай, я сгода патронку Аргана бас. В атаку идем Рахан, и Хазна Гадруха, бас линия обороны, бас Хашехет. Я лично вот здесь вот через забор перешел, и вот там вот мы этот мандарине похараться главное, а мне пас хача, а мне ворота как голову бурвай у бартов. Убра хархосна, контакт не будет хаяхзуб, с метров 50, а бас хайчагл, хайчагл, дардыр, дарарзымш хазит, рпушки глаз, и сета дардыр, харисла ханса, нас одна, а мне большой пушка, две было, да, и кто стрелять может, кто-то взял, я ирхен, дарышка дуклар, это обря память тех голову буржуа. У вас хазандаги, дана эстакада чин захсет, обря зеленый дом, хайштур дорог, бас капша, обря рюнел, бас он убрекан. Убра, а поворота чин заханен, ари ресерги, обря даури ресерги, хчик, абха хсан. ناس ورا هذا أذكر تامبا ها ورا حبس ورا حتكون مكان رخي بامون أدبوي نزات يوم حقيقين ناس يحصل شانقل خليت رحيت والشمتان تاكش أحصوت رحيت حقيقي نرادنا كابشة خن خبرة ينتشر زلون دوم خسر عايز وبراحتين وزناشات أحصوتها حلقة وخاقوش توديك إيه باتسان это ты что ли я بس ناس لافكو جي بح حفتمات كواس حبوت كنا جينا أحيان شمتان أقزم وبس повороточа хахяз аздахзан убас ехид Тамаз Барсес Дайен убас ехид Тамаз Барсес наш боец был он говорит горе ехид
Этот Бесика, говорит, убили, говорит, и этот Фыза убили, говорит, борцы нас бич. Ай, Ардаши. Ай, хит, елки-палки, арит, дейлагет, абре, бас втроем мы дауру, я Адгу, а так втроем лежим. Ай, давай, Беси, этот Адгур, Усахан, нет, я дальше пойду мстить, хан. Ора, давай, иди, мчила, что хаштит. Наш Чемтан, и так, этот, абре, под эстакадой, жумдур, абре, речку, абре, хтысна. Ай, да, хтын ахит. Ай, да, эстакада шланца, абре, самолетку, ахпылт. А самолет как бузгуз хайналага, а мандарин харча хуцал. То вас хуцу хадуногё, нас не хеди нас уже церковь дорогал, садорма церковь. Убраб сакугол, убран заханне, убраб басайвер харе, хайпшит. Братцы сюда хан, асостам харчахнет, убран-то хахам-то брат хаса халагет. واحد خنزة خلص ساعتكو براحة عنده ناس حشي خنز حخلباز حخلاص سيم ناس تبرسيز دتش حخلباز هكذا شهوات أو يبالك حن هاي بزقة بيجو يدود أبخاز يدود حرجي حرحه ده هو ورقة كويه حهوب حن أقاس отсюда с этот сувенир самый отсюда уже окружили мих слушай оказывается вот таки я не понимаю как это получилось и мы начали в них стрелять слушай. Все, что было, все, что вот здесь происходило, было тяжелое. И вылазки наши, и как мы им нервы трепали. Потом, конечно, они нам сдачи давали, нам тоже приходилось несладко. Вот, приходилось нам на асфальте рыть себе окопы. Ну, вот как-то выжить, чтобы надо было, потому что знали, что туда нам наши родные, дети, матеря, сестры, там они, надо было как-то захватить эту нашу Гагру. Ажылары яллахы загуб кошейбышвыз, ухынлап сахара айхах, амя хатвертахик вағынзиней, ахайбаштфапак ицегинескей. Акылаки хукша амя юяхыкна артыпахар уарта аныркалы. Акылак ялсва, а машина мела жиларами прыгун, гена чанбана пхгаразитоз гаграпе батальон. Сзади, чтобы никто не стоял. После прицела сильно прижимаешь руками от гранаты. И так, чтобы тебя не откинуло. Вот такой командир у нас. Откуда? Мы наши спустились. Ирубас фарыкалак бакя хапытреза, хатшна мархей купон Георгий ник напхгаразитоз гагрипи эйбештфергуп. У каждого из членов этой группы была самая главная одна мысль. Как только удавалось нам собраться где-то вот между какими-то там боями и все остальное, всегда шел разговор об одном. Как быстрее попасть в Гагры, как быстрее освободить Гагру. Знаете, темы разные были, но все приходили к самой главной мысли. И каждый из них, вспоминая, говорил: ты помнишь, где проходил по этой улице? Ты помнишь, под этой пальмой мы сидели? Ты помнишь, туда пошел на первое свидание? Вот все, что говорилось до освобождения Гагры, была тема одна: быстрее прогнать врага. Вот это желание, это, наверное, было самым главным в каждом из них. И это послужило мне, я в этом уверен. Они проявляли, я не хочу сейчас вот не присутствовать в них, это говорю и буду говорить, чудеса героизма. Я останавливал каждого из них, оберегая о том, чтобы не надо бежать на пули, надо как-то обойти.
для них это было бесполезно. Вот каждый из них невозможно было остановить. Почему? Потому что они шли освобождать родной город. Когда мы освободили наш Гагарский район, понятное дело, вот эта энергия, вот этот задор, вот это желание, и уже они понимали, что на этом нельзя останавливаться, надо идти дальше. Это послужило, кстати, между прочим, большим, как бы скажем, стимулом для того, чтобы и дальше пойти, выйти на Ингур. С этой улицей очень тяжелые воспоминания. Наше подразделение – это все ребята, которые выросли вместе с 10-летнего возраста. То есть, и когда мы влились в их подразделение, у нас была ситуация, эта улица для нас вот по сей день, это первый погибший наш, с кем выросли с 10-летнего возраста, Даур Тарба. Он погиб здесь. В тот период еще не было погибших, да, кого-то чиркнуло, кого-то поцарапало, но погибших не было. Это для нас была колоссальная трагедия. Да, потом война продолжалась, да, потом много ребят гибли, но вот такой боли, вот, ну, больно за всех было. Но это был самый первый, и вот по сей день, я не знаю, мы вот часто вспоминаем, как бежали, тащили его на улицу, несмотря что нас обстреливали, чтобы умудриться успеть его до больницы довести, а вдруг выкарабкается все. Это самые вот тяжелые воспоминания у меня вот с этой улицей. Ну, мы начинали смеяться, вспоминая о том, что как мы там делили банку компота, как мы там выходили на вылазки. Вот я сейчас вспомнил одну интересную вещь. Пошли на вылазку. Возвращаемся назад, значит, тащат сварочный аппарат. Маленький, в те годы тогда с маленьких аппаратов сварочных вообще было диковинка. Я говорю, а зачем нам нужен? Как зачем? Говорит, мы здесь построим такие дзоты, сварим это все. Знаете, смешно. Ну, у нас был такой эпизод, в 5 часов утра нам дали команду идти в направлении на Гагру. И мы когда проходили, вот здесь, где колхидская школа грузинская, громкий крик по-грузински, мол, кто идет и что идет. А с нами был Рома Тарнава, который чисто говорил по-грузински. И у них диалог произошел. Ну так, я смутно понимаю грузинский язык. И он спрашивает, кто такие. Он говорит, это мы грузины, говорит, попали там в окружение абхазцев и идем обратно. Он говорит, скажите пароль. Рома говорит, какой пароль? Ты что, с ума сошел? О каком пароле идет речь? Тот говорит, ну покажись. Рома ему говорит, нет, ты сперва покажись. Вот так диалог такой шел, короткий. И тот вышел, и в этот момент Рома его убрал с территории. И так мы спокойно прошли это место. Потом атака захлебнулась, нам пришлось вернуться обратно. И потом через несколько часов опять пошли, и уже было все успешно сделано. Алик Пилия, значит, отпросился у меня за 2 дня до наступления. Значит, у него была жена беременная в Адлере. Да. И он, значит, отпросился у меня, говорит, можно я поеду проведу ее? Я, зная о том, что будет на днях что-то решаться, я говорю, конечно, езжай, езжай. Как-то быстрее его выпроводил. Ну черт, жена, нападение, это все, знаете, как вот так. И он уехал. Мы в первый день, когда пошли наступление, дошли до Колхиды. На ночь мы там остановились, и вечером он возвращается. Он узнал там о том, что мы пошли в наступление. Естественно, он не остался там, вернулся назад через Гудауту, приехал. И он в грубой форме мне говорит, ты что ж, говорит, меня обманул? Вы пошли, говорит, меня хотели оставить. Я никогда это не забуду. И утром при наступлении там получилось, что дзот был и все остальное, он погибает. Вот на наших глазах, на моих руках практически он погиб. В тот день рождается у него дочь. Кстати, вот судьба какая, да? Если бы он не любил бы свой город, своих родных, он не знал еще, кто у него будет завтра родиться. Вот это вот я считаю, что настоящий герой. Акыт бзы пайрман чернышын тракварай горигылан Тимир Надарай напхгаразитозагуб. После того, как мы оставили город Гагра, позиция Гагарского оборонительного рубежа менялась много раз. В самом начале она была на Пицунских вратах, потом
позиция перешла в район Красного Креста, вот как называют в Гаграх. Но самая большая, дольше всего позиции проходили именно вот здесь. И вот здесь шло формирование батальона под командованием Гены Чанба. Я был заместителем командира батальона и командиром Пицунской роты, которая именно вот на этом месте, где район кладбища, оборонял позицию. Сосед справа к трассе, это подразделение было под командованием Тарба Ромы Романа Максимовича, а слева соседа это подразделение под командованием Алхаса Шакрыл и Автандила Гардски. Вот здесь вы видите лощина внизу, там дальше Горгаз. В этом районе было место, где наши подразделения переходили позицию и уходили для того, чтобы проводить диверсионные акты вглубь территории противника. Чем это место, как бы, вы видите, как просматривается город. Здесь, конечно, не танкоопасное направление было, потому что кладбища как бы создавали такую естественную преграду для того, что... Но в то же время грузинские подразделения, учитывая, что здесь рядом находится центральная трасса, все время беспокоили нас здесь огнем и проводили обстрелы. Вот здесь дома видны. Вот они с этих домов стреляли, боеприпасов у них было достаточное количество для того, чтобы они могли обстреливать нас и днем, и ночью. И проходить здесь, как сейчас мы стоим, было трудно. У нас были... Вот сейчас кладбище расширилось, а на окраине кладбища у нас проходили позиции. Мы здесь держали оборону до самой команды наступать на Гагры с целью его освобождения. Вот больше месяца и несколько дней наше подразделение командирами 2 взвода у нас было здесь, до 40 человек. Командирами взводом был Беслан Згуя и Сергей Жиба. Там стоял ниже автобус, был где штаб, и мы в этом автобусе месяц фактически ночевали, менялись. И таким местом, где мы менялись, был вот этот ЛАЗ-автобус, который стоял, да, Крия Руслан был водителем этой машины. Он там, да, мы менялись здесь, проходили такие позиционные бои, а вот Имзар, Ампар, хочу вспомнить его, другие ребята, они проходили вот через Горгаз, шли туда, и каждую ночь не было здесь, чтобы кто-то не беспокоил противника. Даже был спор, я помню, у Гены Чанба бросали жребий, какое подразделение сегодня будет уходил в тыл врагу. Здесь нету водной преграды, как видите, и идти в тыл к врагу не было естественных таких преград. Но позиция вот все это время формировалась. Позже под командованием Нукзара Долбая дней за 15 до освобождения Гагры был закрыт промежуток между подразделением Ромы Тарби и Джуми Черикбая. Вот, они поднялись туда, и как мы все время усовершенствовались, и оборона этого участка. Но, слава богу, противник на нас на этом, здесь как мы не организовал наступление, мы с этой позиции пошли в наступление для освобождения города Гагра. Вспоминаю теперь Гумба Славик. Слава богу, живой. Автоматов не хватало, оружия, кто что, как говорится, гораздо. И как раз держал он иранский карабин. Ну, или через раз стрелял, или стрелял, то по-разному, короче говоря. И мы сидим как бы в этих окопах, как раз на окраине вот этих. Он говорит, я постреляю. Ухас. Ну, первый выстрел, бах. Ну, тишина его. Славик! О, псатовай, все еще. Второй промежуток, бах, такой двойной взрыв. О, Славик! О, Славик! Молчит. О, Славик! Ау! Коробсуто!
Шомпол гяманный центр. Это на самом деле шомпол улетел, потому что патрон что-то не дозарядил, наверное, второй двойной такой взрыв. Жан Багена тоже говорил: ребята, старайтесь вдоль скалы идти. Ну, некоторые смелые ребята лезли отсюда, понимаете, и ранения получали, погибали, вот такое тоже было. Но главное, чисто, спокойно мы дошли до ПСО, подняли флаг. И сегодня кто жив, дай Бог им 100 лет жизни. Кто погиб, наверное, вечная им память. А кто после войны тоже не дожил до этих, не пусть земля им Богом будет. Никто из них не упал ни разу духом. Никто не сказал: ау, наш хагит, ау, мы пропали. Никто не говорил, потому что все надеялись вернуться к себе в город, увидеть свой дом. Я вот с Бзыби мой дом видно было, я не мог до него добраться. И было очень больно и обидно, но мы все равно держались, грудь вперед. Хотя и с оружием у нас было плохо, и с боеприпасами было плохо. Чагрян Сергей подошел ко мне в Колхиде и говорит: дядя Рома, говорит, а что за автобусы стоят? Я говорю: автобусы, ребята уезжают, я говорю, армянской национальности, а он был армянин. Он ко мне подошел и говорит: можно я с вами буду? Ну, молодой, 15 лет, я сказал: будь со мной. Я ему дал лимонку. Мне Шамиль Басаев дал лимонку. Я ему отдал лимонку, я уже автомат имел. Он поднялся, чеку снял, в автобус лаз, где армянской национальности молодежь сидела. И говорит: ребята, говорит, куда вы едете? Родина ваша здесь, говорит, а не в Ереване. Ну, они уходили, у нас оружия нету, у меня тоже, говорит, оружия нету. Вот, говорит, дядя дал мне, говорит, лимонку, говорит, вот как раз я взорву, говорит, вот здесь, говорит, вместе с вами. Я поднялся, чеку отобрал у него, одел чеку, лимонку отобрал и сказал. И главное, что он сказал: мы все равно, говорит, победим, вы будете возвращаться. То, что и получилось, сегодня все вернулись сюда. Я в Колхиде взял гаубицу, как раз Кукускере Рафик шел на машине 66-м, и смотрю, казак стоит в шапке и говорит: ты разбираешься в этом технике? Так точно. Вот еще трое были казаки. Я говорю: вот цепляй в эту машину, Рафику машину Кускере подцепили и в КБРЦ освобождай. Я загнал эту гаубицу с той стороны, где новые дома. Оттуда я им приказ дал, я говорю: только стреляйте по КБРЦ, по чердаку. По корпусу кто пострелит, я говорю, будете расстреляны. И вот они стреляли в КБРЦ, по чердаку, там вот дырка была, если вы помните. Ирубас обертажулара поззеги хаца шаралс олирилохон нхылс Кавказпи хатбгубхаралы яне башваз хашфаротрядко. Арымрахпи ганала ажуларам япыргун Ибрагим Яганов с Ходорачуда Козагуб. Арымрахпи Шамиль Басаев, Ханкаров, Дашаев, Аргуб Койрубас, Мухаммед Килба, команда Коцевич Дизмаз, Парачи Черкес Пегу. Применялись самые эффективные приемы ведения боевых действий. И я благодарен вот этим как бойцам, так и особенно командирам этих групп, или как обычно в армии называют командиры среднего звена, которые любой замысел, любой приказ его притворяет в жизнь солдат, боец, и в частности под непосредственным руководством вот этих командиров среднего звена. Они отработали на все 100% те задачи, которые мы ставили. Ага, Асип Шамчпаран Кулра Шейчуди Зибод аналога, Гагрпе Кыртша Дерпшайт Акалакечинхоз Владислав Арзенбаян Лахша. Уя штабах даргай. Дцаналчап хиип дерглайт. Лахшейпа теллы ялхарц, а жилара аникаларцаза. Ахадар и лукфмч зерге. Ларауй мапачул. Арзим, а что вы будете? А? Арзим, что вы? Племянник. Племянник. Позвонить моего племянника. Ну? Сейчас они перешли уже на наступление. Ну? То прекратили. Какой племянник ваш?
Сестрицы. Сестрицы, быстро в милицию. Браташара пия фронт аргерих пия фланга чихон жирхуаргуб уйнапх гарейтон чичику мухба. Урт амви хусертача аблок куйпслымзлик плза сахи пирила ахаргуарта бзи qarцей. المشينا كماسكوا أبري مارسكوي أبري عندنا أنتوا خاص دوتك بدأت كيغاز بسبلاكو خبراكو همنا بيتونسكا ببرات دنيوخنا وبرانش سخلام ترى أبري مشينا سكو خدوه أبري عجنا بسبا استحتي أبس مشينا كنا بسبا إيه حراح هاينا براح بتك تبزود حيقو سمج يا وخ براح صار شميل بتاعي زايشان но он, как знатный айбищу, он нигин чечен, шаза, адрон, авторитетимен, и тапочки вещит, а нигина. Абаря хухау, лидами, ербит. Ахматан, хайсави, наш хашибы, хахчаххан, абес хаккан нам нахё, охотахне. Абрех это я бахтихет. Вы уже считаете уже 100 метров вошли в грузинские территории. В грузинские территории хабтхет. А он зарахан тазно. Схема Кукистан и Несха. Если ты мне дашь 500 человек, я пешком по трассе, центральной трассе, с песню пройду Афиака. А даже за испанности, со самым цветом делать. Я говорю, кто-то мне обещал, если у него будет батальон 500 человек, с песню Гагер берет Хаусет. Клянусь, строевой Акайсан. И люди, автомат Курухни, строевой Хацирган, Маха Армения хватит. حازم يسنق هذا حوز حتسأت ناخد سرقون هوا زرش سرقون زنك سرزين هاو أبراز يقولوا يقع ماشكون شاو فكرة سبرجان جوية دنيا بسخت هاجي كلي جروي بخازي ياتشوب وياخوش دنيا بسخت هاجي هاشكون شيء تخزر تشنيغو بزاجو رئيس يكو بخدم عزج قمشرق أنتي دوستيرل شوز دوست عزج حارتي عارض بتشوفوا خازيت زبريو عاد يجي حكمي قيم بجرزن ابرايق وبشاي دروت راج كنت انت خرف تماتك خوخن الجوجي وبريقه حمتر قمرزونه خلاص شيتكم تطيب سنه 5 عوش الخوي ابراح جيت كوب خاخ هلا تتعامل ابرا كوبا كونا نيا كنا نيخيف كلبك خمسوز يقن ارا ما كبخيش زمس شميل بسايف سريتسك ديتسن سريتسك ابخازيت انا صابشو وبس جبشزن يبقى متر دغز غلرن وي ديتسن دايت وري حيتري حيت شاش شو اي بشري حيت مكاني شم بزستي حيت حالتي سند شدر غوتي حيت خاخ صوت оппозиции كوغاتن ساوت سنايلغي حيت ابري جمزري حيت командирш шмеди хан мог бчичик вахвит я с ним буду разговаривать чичик сячурдит Абрат хабсна абрат позицию гвечут хах дохнед на сижду чуз зега артачкон часукшу хах данвей арах ра зимги зидимело из банзера срица снайпер дикан وان تنسيلك دنسنا بزبط شابج دغنا مسوا دكرتين را سري سيتس ابراد جند انا جنس تحت حنا اجراها لقد بريسمانج سمسمتي جوغري سري تبريس بريسمانج برحتن اجراها لقد مدرك ولا حاجه خزر غابي اقسن يمشوا خرا نس هادغو حزم خوش سيدادغو حطوب سيد يا تحسب صحال تشيتزوم هكذا سيري روسل يتزاب وري قلت يقرا حجومي حساس يا زودي كالخدا كتن سخارة بعيو خاينة شخكنا أمندرين بحشش أزاي بريقلن أخرغوارتكنا وتار خيتسي جمال تشرقبي رقوبكو. Здесь буквально в нескольких метрах первые вражеские окопы были, и практически вот здесь мы как бы ежедневно ввели перестрелку, вот, меняли позиции. Вот именно вот это место, где вы сейчас видите, вот она очень сильно простреливалась. Здесь были случаи, когда люди просто переходили, значит, вот с одного места в другое. Есть у нас ребята, которые получили здесь ранения. И постоянно нам не давало покоя, вот стояла вражеская БМП внизу, которая просто мы никак не могли к нему подобраться, и он все время простреливал вот именно вот эту сопку. И мы решили как бы избавиться от него,
И один раз попросили мы руководство, значит, командованием вот, именно Гагринским направлением. Тогда был Сергей Платонович, Гена Чанба. Вот, и они нам прислали сюда БМП. БМП механиком был командиром БМП вот, Роберт Кварчев, который героически погиб при взятии освобождении Гагры. Он поднялся сюда, посмотрел, значит, со своей позиции, значит, как можно подбить вот этот вражеский БМП. Но так получалось, что вот, сам рельеф не позволял вот, как бы его подбить. И он говорит: вырыйте, говорит, мне, говорит, вот под правую гусеницу, говорит, яму, чтобы я мог поставить, говорит, БМП и опустив ствол БМП, чтобы он мог бы своими выстрелами повредить вот вражеское БМП. И рядом, естественно, находилось вот недалеко от самого БМП штаб грузинский. Это мы все до этого знали, разведали здесь, потому что не один день мы здесь находились. И мы вырыли вот, под гусеницу вот, яму здесь, вот она даже вот, сохранилась практически, эта яма. Поставил он БМП, мы договорились, значит, через какое-то определенное время он начнет стрельбу, а мы за это время мы должны были, значит, сделать такую, провести разведку боем, значит, мы должны были поближе спуститься к врагам нашим и после вот артобстрела зайти в село, как бы провести зачистку. Так мы и поступили. Вот он своими, уникальный человек был, Роберт Кварчи, он своим вот, сам такой полный парень был, но такой шустрый, такой быстрый. И метко своим выстрелом он поразил вот вражеское БМП. Потом со вторым выстрелом он, значит, попал в штаб грузинский. И в этот момент мы уже практически находились на подступах вот, и БМП, и штаба. Практически мы зашли в село, произвели зачистку. Первые добровольцы поднялись к нам где-то в 20-х числах. Насколько я помню, два молодых парня, щупленьких таких, поднялись. Кто здесь командир, спрашивает. Ну, показываем, Мутар Михайлович Хецин. Где он? Здесь. Ну, подошли, здесь, где мы слышали, там БМП у грузин где-то стоит. Ну да, там у них стоит техника. Давайте угоним. Ну, давайте, как угонять? Раз закупчется, Мутар Михайлович закупчется. Можете? Да, говорят, давайте, пойдем, еще один человек нужен. Ну, командир кого возьмешь? Командир Навша, Нукзар, пойдем. Ну, пошли мы вместе. Это было уже где-то в 11 ночи, наверное. Темно было. Пошли мы, в общем, прошли через вражеские позиции, вышли уже на поле. И тут начался обстрел. Мы со всех видов оружия, по-моему, стреляли, никогда не забуду. В общем, кое-как унесли ноги. Когда возвращались, уже и снайпера там были, чего только не было. А к нашим позициям, когда стали подходить, наши огонь открыли по нам. Потому что, когда мы уходили, сказали, что мы на БМП вернемся. Вот часа полтора тоже лежали там, никогда не забуду. Был такой момент интересный. БМП там не оказался. БМП там не оказался, да, куда мы ходили. Октябрь ҩбырзы ақырҭшәа иԥыржәеит ақалақь иахәыкшуамҩаҿ иҟаз ацҳа. Аха ус шакәызгьы, асааҭ ҩбырзы ажәыларахә иалахәыз ҳаибашьцәа ахы иақәиҭыртәит Колхида қыҭа. Ақырҭуа цәгьаҩцәа агәыҭҟьара иаганы ахьаҵра иалагеит. Ажәылар ицоз ирыцын аԥсуатәи ихәаԥшра аусзуҩцәагьы. Гагратәи универсам азааигәара аснайпер иҭирҟьаз ахы иқәшәын дҭахеит аԥсуатәи ихәаԥшра оператор Анзор Кәарҷелиа.
Евех башук сарабхи абрея тепагна бжахгало тепагна имя позахтыс корашан. Хратахума абсолютно телехопшра устует зеге и халшу зе кахтона яйра гаразаха. Арака итахун анзор квартеле дезлохоз атахрат гуп абсора. ويدك ياريغو بيالن استمر سادبا نوديك سغاريا سرا انزور حق حبشي حيتنا امزا كزح اكتابر كزح اجول رينالغا حروا حرتنا اريامي حنلي اخاوخا يحتخون ابري كالخدا خاشتو حانغلي ويجي نجد ناوي بيام شزح اكتابر البرزها ابراقه حيت ساد جاي زقي قال خزر قلرن يوباس اخ كورت فزنه اخسب كورت فزنه يقن ابري ميدو قن اي حارد كبرتي حيزشتو اخ كويت ترزها حرحتخرت جوب انزوري سري ابري حزنو امين حيتنا حيوان يريين خد بيام يقنا حرحت زاستمر ساز بكاميريكن لوجيك سغاري يريتنا تخني ايون يرخبي ارخيف غني حزان خنيقو يجبوز راب خسر كوين رلغا وبرحم تك اخسر كوي خسخني قن يروبريام تزح زنك خك بجي جاي ويام تزح انزوري بجيسه حي سلايك حي ساشتخ دايون سر ميكروفون سكن يرا شتك نوش حيزشتاز زكونيكس ساشتخ دايون متر كغرسناخ خاصنا كحر دالغيت اسايمتسنا دانس كلت كحر حسفان دانس كلت خو يخلص جسم درجه يخز جسم درجه وس اكرامت تنب شاچكون سزياين حديث لي اقدر كويان خز استمر ساز بيوبي تزخز سبويانا قلت أبستازا رقني قملو حقيقة أرتاج كنت شرخو زاكورت حرا وتشتي أمش حق بشزر تزحف عياير دو يتجي خاحني نحقر تزحف يفيخو بشوك ستي يا أخا وسقنتي بسنة خيط خوي ما شاز ينتكز حرا حبسات جل أخا كويت ترزحها أبا أخا زاريقم زارين نرتقلز يرل شو زيك خرطون حاج كنت ما خش خاله على بس كز دوبرن يا شاك أبيلت شاك كز دوبرن أب جرز مامز يوز ديتسنا أم يخجرز دكنا تخرجنا دشنا يسزيم خزراب جرها أباسي بشوب حاج كنت شايب بش إزالجوز أقاقر خاكويت حوا دوك يحزيوزن بسيف قرك يحزيوزن حراب سواز يحزيوها ويالدر شيء Она юсавила ялагает гагрето им хамбето вокзалах. А саат юберза хайбаш чирилшитка барце зай варанира. Ари тыпыкн ейпылыйт игертахархарты пырыла яавоз отряд куягубкуй. Араqa дари бзинер хадер пшита казакча. Уртакрт фирмер хаза бзарбзанал и хысва камбарцей ахобрата дертфи. Когда мы отбили пушки, стоящие вот там вот возле памятника БРДМ Вите Шершеля покойному, вот, мы, захватив эти пушки, еще взяли пленного. Вот, подошли, тогда уже подтянулись и ребята, вот они получили ранения. Вот, и когда мы стояли там, подошли казаки. Нарядные такие, все, колоритные, ребята такие. И вот подошли, и мы говорим, ребята, кто может управляться с пушками? На самом деле у нас другие задачи, нам надо идти, и мы не пушкари. Мы можем, говорит, подошли, и вот его крылатая фраза. Иди тут Гагара, говорит. Я говорю, ребята, я вас очень прошу, воздержитесь, в Гаграх наши живут. Убриам таза акыртуа инрал Гиqa Qarashvili яцахуа иалагаз ақырҭуа архәҭақәа ацхыра аарыҭарызы игәы иҭеикит шәи-жәҩык еибашьцәа иманы Гаграҟа дцарц. Аха Гәдоуҭа игылаз аурысцәа рполк акомандаҟаҵара уи аҽны вертолиотла уахь аԥыразы азин ирымҭеит. სოხუმიდან გაგრამდე საჰაერო სივრცეს. გუდაუთაში ბაზირებული რუსეთის 653 საზენიტო პოლკი აკონტროლებდა. Аха мышқәак рашьҭахь урҭ уеизгьы Гаграҟа аԥырра рылшоит.
Гагрын пежуларан хатшна мархаей баш возрашша и нарывагалит хахшша апсва тыпхатша. وبرختسك قنا أرغير خال واز أتسقى كوقن وبرح قلن أربر أول سخيو وجاج كن دخنة دشتان عايش كن جود يرش نيرتي دقيت جد نيزو مز نسواي يخسون نساي بشرتو حزدرزو نتوسخن عبرت جزمني وش نسحن سوم كاش سخن سون أول أمي جنيري جسني سنة يشبخن دقن سنيب نس в общем, цацхайте апцони, рабыш паузы, ханштехлапцы, ханштехласцейт. И жашуксыц нцамештех сахшалхит абри надарая Тимур дабдру малхан, дздруц, баша телевизор дзболоц. Убри бас хтыцки يحيطل حيطة بس أذهب خرج الحوت حداين بخاصة نجيه ناس تخيط حسار حديد وحلدش انترسنين اشتكاك زكم تستح يوحز قولي سسح شلوب وبسطه بحالحان بس حيبدر ديجاش بسنته أساعات جافي يجي بميوترزة جاجرا أكلك يكتنا أجعلر قصوص غيمش خدك رياي رالرشن يمشيني بنقلنا جل ريال خزي بشتفجي ربصدر شتن أخورت ربشارة غد فرخية درخي السناتوري أوكرانيا جاب خيق واتس حاجة ارتب خروغوارت بزي قطنا أجعلر تشز درخي إيروبريام شتشنا كاغري بيبسيتا كماندير فريزر باقي رزبيت شميل بسايوي ميخائيل كابشي نبغيتشا سيرتنا عاش خجا أي بشيشة يكششة يترادكي جرقاتس ورتر دكتورة أزباتن ممزشخة عاشخة خطقرتا عاشخة باش يرلا وان بيورت شبلي تسيت عاشفران قلرتاجا يا إزاقنا بشيني بكيلومتر يتساربخي ورت يدانب акыртуи быштфахгылыз атыпқа амца рыжырцон, штақихарцон. Октябрь хуба ашижа саата абырзы, адзиес хшашев хайхашту холодная речка, а поднамшина қнын пицхоцит десант. Уи Ибрагим Яганов Кабардат Петрядов. Перед тем, как десант высаживать 5-го, наверное, командование долго думало, кого отправить именно в этот десант. Получилось так, что у нас несколько организованнее было, чем другие группы. У Яганова было такой авторитет был. И он сказал, пойдем вперед, значит, пойдем вперед. Вот здесь есть устье реки. Когда подошли туда утро, уже 2 числа, и там такая дамба. Повезло, что дамба эта стояла, бетонная. Навстречу шли 2 БМП. Значит, я не знаю, почему они шли. Может быть, они хотели в атаку пойти. Может, они просто бежали, у них безвыходное положение было. Может, наши ребята, когда по центру уже зашли к ним в тыл, им некуда было, они поехали в сторону птицфабрики. Они даже представления не имели, что там дамба. Ну, грузины, наверное, Тбилиси, там, Кутаиси. Человек, наверное, 30 их было, по 15 в каждом БМП. Начали стрелять наши ребята. Один промах, второй. Потом Ибрагим, как всегда, взял гранатомет. И с первого выстрела попал под башню. В общем, загорелся это БМП, никто там не успел вылезти оттуда. Второй БМП, видимо, опытный был механик-водитель, он спрятался за первой. И невозможно было его уже подбить, значит, начался бой, чисто огнестрельный. Ребята наши пошли через камыши, хотели в тыл зайти. Кто-то из грузин бросил гранату, там погибли 2. Значит, русский офицер, не помню, как фамилия, и один абхазец, Гудаутский, видимо, тоже фамилию мы не помним. Но с нашей группы никто не пострадал. Вот. Значит, в итоге это БМП, кто-то из наших еще умудрился в это БМП все-таки попасть, но попал в гусеницу. Когда в гусеницу попал, они начали его ремонтировать. То есть там опытные были механики, они отремонтировали его и начали движение в сторону моря. Они, наверное, фильмов насмотрелись, им казалось, что БМП плавает везде. Для этого нужно, наверное, час подготавливать боевую машину. В общем, она начала тонуть, и тоже их участь, значит, на дне Черного моря. После этого мы уже беспрепятственно вошли в город. Тимур, значит, взял во время наступления трофейный АГС. Тогда такое невиданное оружие мы не видели. Потом уже на каждый батальон, на каждый взвод уже начали выдавать, противотанковые взводы были. Вот. АГС он дал Мабику Анкваб в надежде на то, что Мабик
чуть-чуть сзади останется и останется живой. Но получилось так все наоборот. Мавик бросил этот АГС, оставил кому-то другому и получил в итоге пулю смертельную в районе гостиницы «Украина». Вот хотелось бы отметить погибшего Анкваб Мираб. Акартуи башча. Рабджери, Джабхани кажни хацваны харюк, ячрипш хархарханюева. Ахацара яхимдзиз джукар чирчахван, айбуиқаз абнаракурч. Игирт рабджер капсаны, апсна нижна пснова хаахе хусван. Октябрь ба, зки фипшини вешупса, в саатки ини жеминитер знаю. Апсна хэнткара бирак шаршаро яхадыргылайт, апсни урастылэр хаапсо. По своей уникальности, по своей именно последовательности. Все, что было спланировано, оно было претворено в жизнь. Это, видимо, если кто-то был счастливый человек, это я был в первую очередь. И когда мы звонили в Черкесск, они нам звонили в Пицунде, мы постоянно общались. Ни с кем мы не общались без слез радости. Гаграт пежуларат операция Эйчкари обзурана, апсна облакада ацахопчан. Урастула хах амюартен. Зхопхазара мачу апсва гларейбешил чикорцвачагылара лацшаду башупха джукирыма забана гарашяшама заанарпши. Апсна напхгари ажларе рейбешилча ишияйвазаза агурагара рыбарахацара и хагикрын пигуахей. Гагра хакуит паразажулара амюбгарана яйралар шахей. Апснах чучая адарпшаз ахамегдзери агбумшери рыбзурана. Ари яйра рухтаду алоб хатбугубхарала яамна апсны ейбаш взнхлыц Кавказби хаштша. Аказактша. Урустула тупкуркымт яани хацхраваз. Турктула бих диаспора хатарнактша. Апсуа арганахила гаграт би афрончи титахейт шижи бежик ейбештша. Жухуй куртрахянпи хатбугубхарала яани ейбаш вазракун. Надзад за хаштра руком зайд, урта фархатша зеге.